беспокоиться. Не извольте. Не извольте. Советник! Здравствуйте. Ну, наконец. Здравствуйте, уважаемый советник. Что, разве вы опоздали, да? Нет, вы как всегда точны. Но она уже спрашивала. Надеюсь, ее снежное величество в хорошем настроении. Бури не предвидится, а? Все зависит от того, как вы выполнили заказ. Да все как полагается. Кривое? Разгрючили. Кривее Да, вот уж мы накоготались. Ага, чуть не лопнули от смеха. Разрешите доложить. Может, доложите непосредственно ее снежному величеству. И на вашем месте я бы не смеялся и даже не хохотал в ее присутствии. И уберите эти дурацкие улыбки. А вот и она! Смотрите шляпы! Повелительница вихрей, снегов и холодов, владычица вихрей и метелей! И пургей! И пургота. Довольно. Советник, оставим церемонии и перейдем к делу. Мой самый главный тролль. Вы изготовили зеркало? Да, ваше величество. И оно... Самое кривое на свете. Разрешите доложить. Докладывайте. Наше зеркало обладает уникальными свойствами, да? Да, все хорошее, отражаясь в нем, практически исчезает. А все плохое становится особенно заметным. Красивые пейзажи, отражаясь в нем, становятся просто ужасными. А лучшие людей становятся необыкновенными уродами. Да, взгляните сами, и вы будете какими. Я? Но это вряд ли. Что ж, проверим вашу работу. Поднимите зеркало повыше. Какой противный городишко. Хорошо. Еще выше. Какие уродливые дома. Замечательно. Еще. Какие мерзкие людишки. Мне нравится. Вы видите это, советник? Да, ваше величество. Что это за мерзкие пятна там в окне? Это розы, ваше величество. Красные розы. А еще! Это дети, ваше величество. Я вижу. Девчонка противная. Она улыбается. А вот мальчик. Мальчик мне нравится. Он смотрит так серьезно. Что это такое? Да как они смеют смеяться в моем присутствии? Мои помощники. Помощники? Пустяк. Заведете себе новых. А вот зеркало. Моя работа. Не беспокойтесь. Деньги вы получите сполна. Но ведь оно разбито вдребезги. Так оно пригодится мне гораздо больше пользы. Советник,
Записывайте. Пусть все метели, все ветра подхватят осколки и разнесут их по свету. Несмотря некоторые из них величиной с песчинку попадут людям в глаза, и те с той поры станут замечать во всем только дурное, а некоторые осколки влетят прямо в самое сердце, и тогда их сердца превратятся в кусочки льда. Гениально, да. И вот еще что. Советник, отправляйтесь в тот городишко, уничтожьте мерзкие розы, а мальчишку доставьте сюда. Выполняйте! А мои деньги? Пойдемте, пойдемте. Вы сейчас там все получите и распишитесь. Сполна? Прошу вас, сполна. Сполна. Столько дел, столько дел. Эй, вихри, метели, вы все слышали? На работу! Кай! Ай! Герда, ну ты чего? Ну, Кай, ну а чего ты такой невеселый, а? Знаешь, Герда, я очень волнуюсь за нашу бабушку. Но уже вечер, темнеет, а ее все нет и нет. Ну да, темнеет. А знаешь что, Герда? Чего? А давай-ка поставим чайник и накроем на стол. А зачем? Ну как зачем? Ну бабушка придет с мороза, ну продрогшая. Ну а мы возьмем и напоим ее горячим чаем. Давай! Давай! Вот она обрадуется нам! Эй, птичка, дверь открой! Хорошо! Давай, я кружки принесу. Так. Коля! Герда! Я в домике! Вот и шатается. Чайник шумит! Ладно, знаю. Так. Так. Варенье! Герда! Ну, все. Давай ждать бабушку. Давай. Герда! Знаешь что, Герда? Я все-таки пойду встречу бабушку. Коль! Ты не волнуйся, но мы скоро вернемся и все вместе будем пить чай. Стой! Чего? Снег на ступеньках скрипит. Она? Да не видно, сильно метет. Да это она, ну кому же еще-то быть? Ну наливаем чай. Давай. Я. А зачем она стучит? Дверь-то открыта. Наверное, хочет нас напугать. Давай спрячемся. Давай под стол залазь. Не поместимся. Под стол. Забор.
знаете же, невоспитанные дети. Простите, пожалуйста, но мы воспитаны. Мы очень-очень воспитаны. Здравствуйте. Садитесь, пожалуйста. Воспитанные дети А. Не выпрыгивайте за дивана. Б. Не вопят кукареку. Наконец, С. Не бросаются на незнакомых людей. Простите нас, пожалуйста. Но мы-то думали, что вы наша бабушка. Да. Стоп. Я вовсе не бабушка. Где розы? Нас нет. А зачем они вам? Действительно, живые розы. А что? Кай, я его боюсь. Кто это? Зачем он сюда пришел? Чего хочет? Не бойся, сейчас я увижу. Извините, пожалуйста, а не могли бы вы нам ответить, кто вы и зачем пришли? Воспитанные дети не задают вопросов старшим. Воспитанные дети ждут, когда старшие сами зададут вопрос. Погодите. Бабушка! Бабушка! Детки, посмотрите, какого гостя я вам привела. Здравствуйте, хозяйка. Здравствуйте. Советник, долго же вы заставляете себя ждать, хозяйка? Так я же не знала, что вы придете. Это не важно. Прошу вас, садитесь. Это не важно. А я, пожалуй, сяду. Сегодня так набегалась. Ой, бабушка, давай сумочку. Как вам угодно. Итак, вам повезло, хозяйка. Да. Вы бедны, разумеется. Нет, деньгами не богата. А вот мы... Остальное не важно. Итак, у меня к вам два коммерческих предложения. Первое. Я узнал, что у вас среди зимы расцвели розы. Да. Я покупаю их. О, так они не продаются. Вздор. Уверяю вас, это все равно, что подарок вам. А подарки не продаются. Вздор. Ну, почему? Вот вы знаете, наш друг, вот, студент, он ухаживал за этими розами. Он перекопал всю землю, посыпал ее порошками. Он даже пел розам песни. И вот в благодарность за его заботу цветы расцвели среди зимы. Вот, и продавать. Какая вы хитрая старуха, хозяйка. Молодец. Набивайте цену. Итак, сколько? Розы не продаются? Продадите. Нет, ни за что. Это удивительные цветы. Они на улице зима, они расцвели. Они у нас лето, ведь это же радость наша. Заметьте. Вздор. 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 Деньги. Вот это радость. Я вам предлагаю деньги. Вы слышите меня? Деньги. Вы знаете, есть вещи более важные, чем деньги. Да ведь это бунт. Сначала вы скажете, что деньги ничего не стоят, потом, что богачи и почтенные люди ничего не стоят. Да в таком случае вы сумасшедшая старуха. А вот вы злой старик, вот вы кто. Бабушку все любят и уважают. Зачем вы Ладно. Перейдем ко второму вопросу. Итак, я знаю, что несмотря на свою бедность, вы воспитываете приемыша. Я не приемыш. Мальчик говорит правду. Но мне сказали так. Девочка ваша родная внучка, а вот мальчик... Да, он не родной мне внук. Но он вырос на моих руках. Он мне родной так же, как и моя единственная внучка. Но это делает вам честь. Но вы старая и можете умереть. Бабушка вовсе не старая. Бабушка не может Слушайте, умереть. да перестаньте вы пугать детей. А вы помолчите, молодой человек. Итак, я забираю у вас мальчика. Я забираю у вас мальчика для одной очень знатной особы. Она одинока, богата, детей у нее нет, и этот мальчик будет у нее
вместо сына. Это выгодно вам всем. Бабушка, я прошу тебя, не отдавай, пожалуйста, его Ирину. Но ведь скоро мы с Гердой вырастем, будем работать. Мы будем работать, а ты будешь сидеть и отдыхать, а мы с Гердой заботимся о тебе. Бабушка, пожалуйста, не отдавай его, пожалуйста. Нет, да что вы! Я ни за что не отдам его! Вот, слышишь? Послушай, мальчик, ты будешь жить во дворце. Сотни верных слуг будут повиноваться каждому твоему слову. Там Ведь не будет бабушки. И там не будет Герды. И я не пойду с вами. Молодец. ну как хотите. Негодные, глупые людишки. Попрошу вас. Я отомщу. Б. Скоро отомщу. И В. Страшно отомщу. Я дойду до самой королевы. И вам это тоже даром не пройдет. Совсем? Ну все хорошо. Совсем ушел. Да ушел, совсем ушел. Давайте поскорее забудем о нем. Он хотел увезти Кайла. Да, и забрать нашу розу. Но мы же не позволили ему. Ой, ребята, ой, а чайник-то совсем остыл. Я сейчас его подогрею. Сейчас попьем чайку. Ну что с вами, дети? Ничего. Ничего. Ну а по правде. Ну хорошо, я скажу. Знаете что? А мне все-таки немножко страшно. А мне интересно. Советник ведь сказал, что он дойдет до самой королевы. А о какой-то королеве он говорил. Правда, а какой? А я думаю, ребята, что он говорил о снежной королеве. Ой, как красиво! Наверное, это она поставляет ему лед для продажи. Ну а сама снежная королева, ребята, холодная, как лед, и никого не любит. Ой, да не бойся, Герда. Да пусть только эта королева попробует сюда прийти. Но я ее схвачу, посажу на печку, и она тут же растает. И никогда не... Ой, цветы! Ой! Что, Кай? Ой, Ты чего? что там в глаз попало? Ой, наверное, солидка. Сделай вот так вот. Поморгай, поморгай. Ну, Ай! А теперь? Теперь как кольнуло в сердце. в сердце. Кай, миленький. Кай, тебе нормально? Нет? Я могу чем-нибудь помочь, а? Ну чего ты раскудахталась? Пошла отсюда. Бедные цветы. Бедные цветы! Да какие они теперь стали безобразные! Фу! Посмотри, посмотри, лучше сюда посмотри! Как искусно сделан этот морозный узор! Какая точность! Ни одной кривой линии! Ну вот и чайник. Будем пить. Боже мой! Вы только посмотрите, как смешно бабушка переваливается с ноги на ногу! Это прямо утка, а не бабушка! Кай, ты... Ай! Если ты заревешь, я дерну тебя за волосы. Кай, я не узнаю тебя. Ты что? Да надоели вы мне все. Ну все. Да, ну и понятно. Живем втроем в такой конуре. Все, вы уже устали и начинаете капризничать. А ну-ка, быстро умываться и спать. Быстренько. Давай. Я пойду спать. Ой, ну какая ты некрасивая, когда плачешь. Кай, прекрати. Да что это с ним? Да ничего. Завтра он проснется и будет опять такой добрый и веселый. Садитесь. А, нет, спасибо, я не могу. Завтра занятия, пора бежать. Ну что вы? Времени нет. Ну тогда завтра утром приходите пораньше, да? Я угощу вас снежком. Ой, обязательно.
Чизоувеличительное стекло. Нет. И что там такое? Эх вы! Посмотрели бы, как искусно она сделана, какая точность. Это гораздо интереснее ваших корявых снеговиков. Да сам ты корявый! Сам такой! Да ну его! Айда, иди, Сигарita! Да сами вы! Сосульки безмозглые. А снежинки? Снежинки, они красивые. И ни одна не похожа на другую. Они все неповторимое совершенство. Кто вы? Разве ты меня не знаешь? Нет. Вот как? А совсем недавно ты собирался посадить меня на раскаленную печку? Так вы? Простите меня. Я больше не буду. Не бойся, я совсем на тебя не сержусь. Вы такая красивая. Подойди поближе, Кай. Мне немного холодно. Это скоро пройдет. Вы знаете, я умею считать в уме. И даже знаю дроби. Кай? Ты Кай, не молодец, подходи! Кай. А еще я знаю столицы всех стран. Ты молодец, Кай. Но вы наверняка знаете еще больше, чем я. Я знаю почти все. Идем со мною. Да, но бабушка... Да что может понимать в современной жизни какая-то старая бабушка? Идем, я научу тебя строить ледяные пирамиды. В моем прекрасном ледяном дворце нет старых бабок, нет глупых девчонок, только расчет, холодный расчет. Мама, я боюсь! Что это было? Боюсь, ребята, плохо дело. Кая забрала снежная королева.
дядя Герда. Навеки, навеки, забудь волшебную свою. Забудешь и дом свой, и Кая. Иди к нам, подружка, теперь ты цветочек, смелей лепестки распускай. Забудь все печали, кружись за ним танце, и пчелам тебе привлекай. Кай! Ой, как же я могла забыть? Стой! Ой, держите ее! Отпусти меня! Противная девчонка! Но ничего, ничего! Зато мои цветочки со мной. Здравствуйте. Здравствуйте, барышня. Ой! Вот это да! Здравствуйте! Прошу прощения, а вы не кинете в меня палкой? Ну что вы, конечно, нет. Ой, А кирпичом? ну что вы, конечно, нет. Вы так любезны. Красиво я говорю. Красиво. Это от того, что я придворный ворон. Но, по-моему, вы чем-то расстроены. Расскажите, может быть, я смогу вам чем-нибудь помочь? Ах, если бы вы могли помочь мне найти одного мальчика. Мальчика? Говорите, говорите, это крайне интересно. Видите ли, я ищу мальчика, с которым я вместе вырос. Мы жили так дружно. Я, он, наша бабушка. Но прошлой зимой он пропал, а имя этого мальчика... Кай! Кар-кар! Кай. А вы Герда? Да, меня зовут Герда. Подождите, но откуда вы все это знаете? Сорока, наша родственница, приносит нам все новости на хвосте. Так мы узнали и вашу историю. К сожалению, пока это очень грустная история. Сначала мы ждали Кая, а потом я решила его искать. Было совсем рано, когда я поцеловала потихоньку бабушку на прощание, оставила записку, и вот до сих пор ищу. Сорока говорила, что ваша бабушка страшно грустит. Но, Герда, спешу вас обрадовать. Кай нашелся. Кай? Нашелся? Подождите, а кто его нашел? А где он сейчас? Месяц назад наша принцесса стала страшно скучать. Она подошла к королю, своему отцу, и говорит: папа, мне скучно и не с кем играть. Прошу прощения, что я вас перебиваю, но зачем вы мне рассказываете про королевскую дочь? Ну, Герда, иначе вы ничего не поймете. Ой, простите, пожалуйста, продолжайте. Так вот, мне скучно и не с кем играть, говорит принцесса. Хорошо, говорит король, мы выдадим тебя замуж. Устроили смотр женихов, но все женихи, входя во дворец, страшно пугались.
А один мальчик ни капельки не испугался. И это был Кай? Совершенно верно. Это был Кай. Подождите, а вы уверены, что это он? Ну ведь он еще совсем мальчик. Так ведь и наша принцесса маленькая девочка. Но принцессы могут выходить замуж тогда, когда им этого захочется. Точно. Ой, вы знаете, я так рада, что у нее снежная королева. Ну, пойдемте же скорее во дворец, а? Эй! Подождите, ну где же вы? Ой. Боюсь, дорогая Герда, вас не пустят во дворец. Почему? Но ведь это королевский дворец, а вы простая маленькая девочка. И что же мне теперь делать? А как мне попасть во дворец? А? Эй! Карл, Ой! Герда, я придумал, я проведу вас во дворец тайными переходами. Правда? Правда? Ой! За мной, Ну Герда! скорее, скорее во дворец! Проходите, Герда, проходите. Проходите, проходите, смелее, смелее. Но осторожно, Герда, не заступайте за черту. Скажите, пожалуйста, а зачем приведена вот эта черта? Король подарил Каю полцарства, и все апартаменты дворца разделили поровну вот этой вот чертой. Справа территория короля, слева территория Кая и принцессы. Нам благоразумнее держаться левой стороны. Хорошо. Ой, а что это за музыка? Это придворные привидения. Привидение? Ой! А это что? Как? Не знаю, но нам лучше спрятаться. А вот сюда. Ну давай, давай. Шагом! Шагом! Так, так. Теперь рысью! А теперь галопом! Что? Что такое? Что с тобой ты ударился так? Тебе больно? Да мне не больно. Я пошутил. Ну все, мне надоело быть лошадью. Давай играть в другую игру. А, прятки! Можно? Давай, завязывай глаза. Прячься, я буду считать до 100. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Что? Крыса. Хуже, гораздо хуже. Там ворон и девочка. И она плачет. Тихо. Ой. Действительно, плачет. Привет. Карл, А ты почему плачешь? А я увидела ваше лицо, принц. Ха, и поэтому ты заплакала? Да, вы вовсе не Кай. Конечно нет. Меня зовут Клаус. Меня Эльза. А с чего это ты взяла, что я Кай?
Прошу прощения, ваше высочество, но я слышал, как их высочество называло ваше высочество Кай. Когда это было? Помнишь, после обеда я рассказывала тебе историю Герды и Кая, которую услышала на кухне от ворона. Мы стали играть с тобой в Герду и Кая, я называла тебя Кай. Точно! Ах ты, ведь я Герда. Вот это да! Бедная! Действительно, обидно до слез. И что ж ты теперь будешь делать, Герда? Я снова буду искать Кая до тех пор, пока не найду. Молодец. Слушай, а называй меня просто Клаус. А меня Эльза. И можешь говорить нам ты, правда? Да, конечно. Хорошо. Эльза, мы должны сделать что-нибудь для Герды. Давай, пожалуй, голубую ленту через плечо и подвязку с бантами и колокольчиками. Ну, нет, это ей никак не поможет. Ты сейчас куда отправляешься, Герда? На север, ведь Кая забрала снежная королева. Ты пойдешь к самой снежной королеве. Но ведь это очень далеко. Ой, а что поделать, Эльза? А я знаю, что поделать. Мы подарим Герде карету! Карету! Ура! Ура! Ребенку воровых, Воровых! Ура! Ура! А ты, Эльза, дашь Герде шубу, шапку, варежки и... Что вы, спасибо, не надо. Пожалуйста, мне не жалко. У меня 489 шуб. Ого! А сейчас пойдем спать, а с утра поедешь, пошли. Нет, я очень тороплюсь. Давайте я высплюсь и отдохну в карете, ладно? Ну хорошо. А потом я обязательно верну вам и глупости. Какие глупости! Эльза. Ворон, отправляйся в конюшню и прикажи там от моего имени. И прикажи там от нашего имени взять 4 вороных и заложить их в карету. Золотую! Золотую! Ой, нет, ну что вы, ну зачем золотую? Вы не спорь, так будет красивее. Вот, ты пока посиди здесь, а мы сейчас сходим в гардеробную и принесем тебе шубу. Да. Вот. Вот так, да. А ты не будешь бояться огня? Теперь точно не буду. Ты, главное, не ходи на королевскую половину. А на нашей тебя никто не тронет. Правда, в полночь появляется призрак моего дедушки Эрика Третьего Отчаянного. Он 300 лет назад зарезал свою тетю и никак не может успокоиться. Ну, ты его не бойся. Да. Поболтай с ним немножко, вот и все. Мы оставим тебе канделябр. Да. Ну, все, мы пошли. Мы пошли, мы сейчас придем. Спасибо вам, вы славные ребята. Все-таки никогда в жизни больше не пойду во дворцы. Они такие старые. А вдруг еще вздумает явиться этот прадедушка? Ну вот, так и есть идет. И о чем я с ним буду говорить? Здравствуйте, прадедушка! Кто я? Прошу вас, не гневайтесь, ведь я, право, не виновата, что вы зарезали... Ой, что вы
тебя. Бери его. На. Ну, возьми. Ой, я не хочу. Ну, что можешь ты? Ну, бери уже. Ну, бери, ну. А, ты все еще не веришь мне? Ну, хорошо, смотри. Я вешаю этот перстень, вот он, на крючочек, вот сюда, вот, видишь? А сам ухожу. Ой, какой я добрый, а. Ну, ладно, спокойной ночи, девочка. Спокойной ночи, король. Ухожу. Видишь? Пока. Чао. Вроде бы и правда ушел. А что ж делать-то, а? Ай, по крайней мере, пока он добежит от двери до меня, я всегда успею удрать. Ай! Ой! Ну чё? Я дела, а? Вот, а? Стыдно! Стыдно, король! Не говори глупостей. Король имеет право на коварство. Стыдно! Стыдно! Не трогайте меня. Хорошо, я тебе все расскажу. Ты обидела советника. Что? Советника? А он что, здесь? Что здесь? Ты и эта твоя бабушка не продали там ему чего-то, розы что ли. Вот теперь он хочет, чтобы я тебя затащил в темницу. Пойдем со мной, а? Пойду. Почему? Я сам выберу тебе местечко по суше и даже буду приходить играть в шашки. Пойдем? Подождите, а откуда советник знает, что я здесь? А он следил за тобой. Да. Возьмишь ты мое положение, а? Я должен этому советнику кучу денег, горы. Если я не отдам ему, он разорит меня и все мое королевство. Пойдем в темницу, а? Я вас прекрасно понимаю, но в темницу я не пойду. Мне нужно Кать спасать. С вашего позволения, государь, я поражен. Она не схвачена. Ну, как видите, она на половине принцессы. И правда. Вот. Вот. Здорово. Вот Ай! и все. Нет, это еще не все. И вы здесь. Я следил за каждым вашим шагом советника и из города отправился следом. Зовите охрану, государь. Стоять, король, иначе я выстрелю. Клаус! Эльза! Зовите охрану, государь, пистолет не заряжен. Стоять еще как Он заряжен. говорит, заряжен. Клаус! Эльза! Ой, на Взять помощь! этого человека. Чего? Вот, они... Он обрысь. Как вы посмели обижать нашу гостью? Они хотят заточить меня в темницу. Я беда. Ах, так! Ну сейчас, государь, сейчас я начну капризничать. Давай. Не надо. Герда, мы принесли тебе 3 шубы. Примерь, которая к тебе больше подойдет. Ай, хотя ладно, бери все. Молодец. Карета подана! Быстрее, Герда. Вы с нами. Нет, ребят, я пока останусь. Хорошо, я тебя погоню. Выключай. Трубите тревогу. Тревогу. Что это? Это слуги короля. А. Окружат Герду. Б. Схватят ее. И В. Бросят за решетку. Нет. Ну, все, советник, ее схватили. Как схватили? А очень просто. Когда поднялась тревога, эти хитрецы выключили свет, думали укрыться в темноте. Но мои храбрые солдаты схватили вашу Герду. В расчете. В расчете. Ваше приказание исполнено, ваше величество. Так, вот, да. Ваше приказание? Ой, исполнено ваше величество. Ну вот, эти хлопоты свели меня с ума, их 2. Откройте. Да как же это? Советник, я сделал все, что вы просили. Мы с вами еще
посчитаемся. Как Василий, так Игра еще не окончена. Король! Ребята, огромное вам спасибо! Вы настоящие друзья! Ну а сейчас я побегу догонять Герду. Ну все, пока! Пока! Мне нужно видеть атамана разбойника. О! Это я. Вы? Ну да, я. Я хочу... Я хочу вам сказать несколько слов по секрету. Юрген! Шалом! Юрген! И не вздумай подслушивать. Застрелю! Если вы беспокоили меня по пустякам, вас я тоже застрелю. Стоп! Мы с вами прекрасно договоримся. Ну что ж, тогда валяйте. Валяйте, ну! Я хочу указать вам на великолепную добычу. Сейчас по дороге проедет золотая карета, запряженная четверкой вороных коней. Она из королевской конюшни. О, Девчонка. Нет, только кучер белокей. И вам не составит труда ее догнать. а с чего хотите вы? Я хочу, чтобы вы отдали мне девчонку. Вот как? Но это нищая девчонка. Вам не дадут за нее выкупа. Да, нищая девчонка. Едет одна в золотой карете. Так все гладенько. Так все чудненько. Что мало похоже на право. Ай! Но карету девчонки дал принц Клаус. Но у меня же есть причины ее ненавидеть. Но, впрочем, если вы так хотите, то можете оставить девчонку себе, но при одном условии. Она должна остаться здесь всегда. Я подумаю. Карета близко. Уже очень близко. Юрген! Юрген! Трубезбор! Юрген! Пришли сюда кого-нибудь, нужно будет покараулить их мужчин. Только никто не пойдет.
один не хочет остаться, все хотят участвовать в захвате, а? Да, они узнали про золотую карету. Ты подслушивала? И я, нет, они, да. Вы пришли мне этого. Он бородача. Он новичок, он пойдет. Вот. Только это он для нас новичок. А так вообще с ним разговаривал, так он ревет не хуже других. Ну ничего, ступай, зови. А не придет, застрелим. Ступай. Я верю только ты такой, поможет мне, поможет мне. Если вы обманули меня, если вдруг вместо кареты мы там обнаружим засаду, вам отсюда не выйти. Да, лучше поторопитесь. Не учите меня. Смотри! Звала? Ты останешься здесь. Как? Да. Да возьмите меня, в бою я зверь! Да боя не будет, красавчик! В карете девчонка. Все. А, девчонка, так возьмите меня, эта девчонка! Зачем? Да ненавижу детей! Мало ли, ненавидим. Останешься здесь, будешь охранять толпу. Да вам думаю, бежать за ней. Молчать! Выполнять. Понял. Ну не пуха! Что? Ни пуха, ни пера! К черту, красавчик! Красавчик, я слышал, ты тоже не любишь детей? Я? Да этих детишек ненавижу. Была бы моя воля, я бы всех детей посадил бы в клетки и ждал бы, пока они не вырастут. Хорошая мысль, отлично сказано. Ты можешь мне пригодиться для одного дельца. Дельца? Да. За деньги? Конечно. А что я должен сделать? Ты должен будешь заколоть одну мерзкую девчонку. Заколоть девчонку? Которую? Пленницу. Сколько? 500. 1000! 700. 1000, давай, решай быстрее, кто-то идет. Эй, ты не обманул нас, ты. Свободен! Мадам, не забудьте о нашем уговоре. Отдайте мне девчонку. Юрген, приведи девчонку! Нет, У вас найдется веревка, но Юрген, дай ему веревку! пожалуйста, отпустите меня. Мне нужно спасать друга. Вы поймите меня, но ведь есть у вас друзья. Ну да, лучшие друзья девушек это бриллиант. нужно заткнуть ей рот. Заткни. Здорово! Привет, доченька! Ой, как поохотилась дочь. Отлично, мать! Подстрелила зайца! Молодец. А ты и я! А мы, душенька, взяли золотую карету и маленькую девочку. Девочку? Девочку, да. Ой, Ваня! Молодец, мать! Девчонку я беру себе. Я протестую. А это еще что за старый? Слухай, не смей мне говорить «но». Я тебе не лошадь. Ша! Идем со мной, девочка. Ну не дрожи, я этого не люблю. Ой, я ж не от страха, я от радости. А ты
девочку к себе, значит, так тому и быть. Как вы знаете, детей надо баловать, тогда из них вырастают настоящие разбойники. Но, скажи спасибо, что я не исполнила дочкиной просьбы и не пристрелила вас. Карету доставили! Юрген, ну пойдем. Красавчик, не спеши! А, там делят золото! Не забудь об условии нашего договора! Ай, вы не волнуйтесь, девчонки не жижить. Ты еще здесь? Пошел вон отсюда. Но я протестую! Ах, так? Считай до 3. Не уберешься? Стреляю. Но 1, я 2. протестую! Хорошо, Гена. Ага. Ой! Не бойся, девочка. Пока я с тобой не поссорилась, тебя никто и пальцем не посмеет тронуть. А даже если мы с тобой и поссоримся, то я тебя никому в обиду не дам. Я сама тебя убью. Ты мне очень понравилась. Извините, но можно мне сказать всего лишь пару слов по секрету вашей новой подруги? А я не люблю, когда мои подруги секретничают с чужими. Пошел вон отсюда. Ну, одно слово, хорошо. Раз. Ну, пожалуйста. 2. Ну вот и все. Теперь, надеюсь, больше взрослые нам не будут мешать. А твою шубку и кофточку я возьму себе. Себе? Ну ведь подруги должны делиться. Тебе что, жалко? Да нет, нисколько. Просто я боюсь, что я замерзну, когда попаду к Снежной Королеве. А ты туда не поедешь? Как не поедешь? Вот еще глупости. Только что познакомились и вдруг уезжать. Ой. Кстати. Ой, а как тебя зовут? Герда. А тебя? Мила. Очень приятно. Ах ты мордашка. Знаешь, сейчас я тебе кое-что покажу. Вот. Его зовут Северный олень. Северный? Да. И он умеет говорить. Ну, говори. Вот так всегда. Никогда не заговорит с первого раза. Ой, ты не бойся. Ну, говори. Говори. Не надо. А это еще почему? Ну-ка говори. Ну, не надо. Не надо, пожалуйста. Можно я его спрошу? На. Ой. Скажи, пожалуйста, Северный олень, а ты знаешь, где страна Снежной Королевы? Знаю. Ах, знаешь? Ну тогда убирайся вон. Вот еще. Знаю. Подожди. Ишь ты. Мило. Стой. Уходи. Я все равно не пущу тебя туда. Слышишь, Герда? Мы собираемся на работу. Ложись спать. Ладно, мы ляжем спать, только когда наговоримся. Советую тебе положить девочку здесь. Да. Девчонка ляжет со мной. Ну, как будет угодно. Только если вдруг ты случайно пошевелешь ногой, ты ее зарежешь, доченька. А это верно. Спасибо, мать. Пожалуйста. Эй, ты! Постели для девчонки постель. Одеяло и подушку возьмешь у меня в комнате. Пошел. Живее. Он останется охранять, доченька. Спокойной ночи, козочка.
тебя тоже видел. Да говори же, как это было? Расскажи. Я несся по снежному полю. Было совсем светло от северного сияния. И вдруг я увидел, летит она, снежная королева. Она разговаривала с мальчиком. Он был совсем белый от холода, но улыбался. И это был Кай? Это был Гай. Так звала его снежная королева. Вот, так и знала. Белый от холода. Надо срочно растереть его рукавицы и дать ему горячего чая с малиной. Ну, Лило, миленькая, ну отпусти ты меня. Отпусти. Я довезу ее до дворца снежной королевы. Там моя родина. Все, хватит. Пора спать. Вот и поговорили. Ну, Лило, и не смей на меня смотреть так жалко, а то я тебя застрелю. Лило, ну пожалуйста, ну отпусти. Я с тобой не поеду. Терпеть не могу, когда холодно. И одна здесь тоже не останусь. Я к тебе очень привязалась. Отпусти. Ну отпусти. И ты ложись спать. Вот. Я завяжу тебя тройным секретным разбойничьим узлом. Лило! Веревка длинная. Она не помешает тебе спать. Спи, моя девочка. Спи, моя ласточка. А ножа у тебя случайно нет? Нет. Вот и молодец. Спи, а то застрелю. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Проснись, девочка! Ой, Подожди, стой, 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 стой! Не бойся, это я! это вы. А как вы сюда попали? Я намного обогнал твою карету. Ну что делать-то, кучер, лакей, нам же не отстоять тебя от жадных разбойников. Тогда я нацепил нос и бороду, и опля, превратился в разбойника. Пойдем, пойдем, тише! Они возвращаются! Ложись! Это у нас кто? Я чуть не понял, что за вопрос? Вы что, меня не узнаете? Нет, а вот и нет, я же бороду А я побрился, ребята! Я нос сбрил! Какая чудесная ночь. Не успели выехать, их поймали 4 торгашей! Они успели вернуться, как поймали сыщика! Да нет, это мой друг. Он пришел сюда, рискуя своей жизнью, чтобы спасти меня. Лило, Лило, скорее, скорее, что такое? Что такое? Кто так посмел обидеть? Это мой друг, он хотел меня спасти. И ты хотела удрать? Даже не попрощавшись? Я бы оставила тебе записку. Идите, делите свою добычу! И ты, мама, тоже уходи! Да! Раз! Два! Герда, я бы, может быть, или даже, наверное, сама бы отпустила тебя завтра. А ты, Лило, не сердись, простила.
замерзнуть до того, что даже не обрадовался мне, не сказал мне здравствуй. Здравствуй, Герда. Как ты это говоришь? Подумай. Ну что, мы с тобой в ссоре, что ли? Я занят. Что ты делаешь? Я должен сложить из единок слово вечность. А зачем? Если я сложу слово вечность, то королева подарит мне весь мир и пару коньков в придачу. Кай, ой, ты совсем здесь все забыл. А там что делается? А ты сидишь, тут и сидишь, как будто в мире больше нет ничего, кроме вот этих вот льдинок. Мой бедный глупый Кай. Нет. Я разумный. Это все Савич. Это все королева. А если бы я стала играть с льдинками, кто бы тебя тогда спас? Пойдем домой. Я ведь не могу оставить тебя здесь одного. Ты только вспомни. Дома уже весна, солнышко греет, птички поют. Давай вернемся и пойдем на речку вместе с бабушкой. Помнишь, мы хотели купить очки и удобно. Ты беспокоишь меня. Кай, там во дворе без тебя все стало грустно. Помнишь сына слесаря? Его зовут Ганс. Так вот, его побил соседский мальчишка. Тот, которого мы прозвали Пулкой. Помнишь? С соседнего двора? Да, Кай, а Ганс ведь маленький, худенький. Упал, коленку расшиб, ухо поцарапал, заплакал. А я подумала, вот если бы Кай был здесь, то он бы обязательно бы заступился. Ведь правда, Кай? Правда. Мне холодно. А прыгай дальше всех теперь поле. Дальше тебя, представляешь? А бабушка все плачет, стоит у крыльца. Слышишь, дождик идет, она стоит и ждет, ждет. Ай! Чего? В груди вдруг стало так жарко. Ай! Что, Кай? Что-то в глаз попало. Кай! Герда! Ну, наконец-то! Давай, пойдем скорее домой. Мне столько всего тебе нужно рассказать. Я столько всего увидела, пока тебя искала. У меня появилось столько новых вещей. Я была настоящей королевской. Вот так у меня есть Клаус, теперь Эльза. Потом я попала в разбойника. Ну вот, я так и думала. Герда еще не вернулась. Ой, смотри, записка! Давай сама. Дети, в буфете булочки, масло и молоко. Все свежие. Нет, все свежее. Все свежее. Кушайте, не ждите меня. Ах, как я соскучилась без вас, бабушка. Значит, она еще не вернулась. Ну да, не вернулась. И не смей на меня смотреть так жалобно, а то я пырну тебя ножом. Не может быть, чтобы такая хорошая девочка и вдруг погибла. Ну да, слышу. Ну, она ведь справится, так? Ну, в общем-то, да, хорошие люди, они ведь всегда побеждают в конце концов. Вот. Но, правда, некоторые из них иногда погибают, не дождавшись победы. Нет, я все-таки тебя застрелю. Но ведь лед это лед, и ему все равно, хорошая девочка Герда или нет. Она справится. Справится и со льдом. Садись. Подождем. И если ты хоть раз вздохнешь,
Карр, здравствуйте. Ворон, здравствуй, дорогой, как я рад тебя видеть. Я тоже очень рад. А Герда еще не вернулась? Нет. Сами ждем. Ваше Высочество, Герды еще нет, но господин студент уже здесь. Клаус и Эльза тоже здесь? Да, их Высочество прибыли сюда. О, войдите. Привет, старый друг! Привет. Привет. А Герда еще не вернулась? Нет. Мы все время говорим о ней. А когда не говорим, то думаем о ней. А когда не думаем, то видим ее во сне. И сны часто бывают страшные. Да, и поэтому мы решили приехать сюда. Тем более во дворце скучно. Да. Папа все время дрожит и вздыхает. Он боится советника. Мы больше туда не вернемся. Да. Мы поступим здесь в школу. Девочка, а ты кто? Разрешите представить? Это маленькая разбойница, она тоже помогала Герде. Меня зовут Лило. Клаус, ой! Это я раньше была разбойница. А теперь я тоже домой не поеду. Я тоже поступлю здесь в школу. Зря мы вообще сюда приехали. Нужно было сразу на север ехать, прямо навстречу Герде. Но мы-то думали, что дети уже вернулись. Вернулись, Герда! Герда! Ой, простите. Хай! Это и она. Карл, Ну вы-то действительно, это вы, здравствуйте, дружочек. Ну где дети, где? Ну, вы что, боитесь мне сказать? А? мы правда ничего не знаем. Поверьте, ведь птицы никогда не врут. А я верю, дружочек. Ну, каждый раз, возвращаясь домой, я видела со двора темные окна нашей комнаты. А сегодня в них появился свет. И я побежала бегом. Пришла, а дети еще не вернулись. Прекратите, бабушка, вы разрываете мне сердце. А я этого вот терпеть не могу. А то вот я сейчас тут вот всех перестреляю. А я вас узнала. Вот, по вашим письмам. Да. Вы Клаус. Да, правильно. А вы Эльза. Да, Эльза. А это маленький разбойник. Меня зовут Лило. А это Карл, Карл. Карл, Я думаю, все будет хорошо, ребята, все будет хорошо. Может быть, они вернутся. Может быть? Может быть. Прости меня, бабушка, но человек не должен говорить может быть. Вот ты, ну-ка быстро рассказывай. Что рассказывать? Веселую сказку, такую, чтоб все улыбались, когда вернутся Герда. Ну, раз, Жил, два. был Карл, советник. Извольте немедленно вернуть мне мальчишку, иначе я превращу вас всех в лед. А я вас раскалю на куски и продам. Но мальчика здесь нет. Ложь! Да нет, это чистая правда. Ложь! И вы, кажется, осмеливаетесь улыбаться? Раньше мы не знали, нашла ли Герда Гай. А теперь-то мы в этом уверены. Да! Мальчика здесь нет. Отлично! Значит, дерзкие дети погибли в пути. Да что вы такое говорите? Бабушка, вы плачете. Смотрите, розы! Они распустились. Так значит, Гай и Герда. Герда! Кай! Кай, иди ко мне. Я пришла за тобой, мальчик. Я больше не отдам его тебе. Но у него ледяное сердце, и он наш. Я больше не пойду в зла. Здесь мой дом. Здесь все, кого я люблю. И сердце у меня вовсе не ледяное, а очень даже горячее. И вы меня горячие, и мы вас не боимся. Да как здесь боимся? Мы не боимся. Да что вы можете сделать нам, когда сердца наши горячие?
Здесь стало слишком жарко. Я удаляюсь, но я обязательно вернусь, когда сердце кого-либо из вас остынет.